Здравствуйте! Сегодня мы пришли в гости в квартиру, где делается ремонт. Люди уже его начали делать. Давайте посмотрим, что здесь есть интересного. Ну вот, я уже прошел все комнаты этой квартиры и вижу, что здесь люди уже продумали установку биокамина. Это приятно видеть. По размерам ниша, которую здесь я вижу, она подходит под встроенный глухой биокамин 730S. Давайте посмотрим конструктив этой ниши, чтобы было понятно ее особенности. Ну, расстояние от пола до уровня топливного блока 20 сантиметров расстояние соблюдено. Ширина ниши 690, высота ниши 450 с запасиком небольшим и глубина 20 сантиметров. То есть все как в аптеке, все согласно нашим требованиям. Вокруг нет никаких воспламеняющихся материалов, все достаточно безопасно. Сами профили из алюминия, ну и гипсокартон. Чуть выше, если вы видите, расположены розетки, но они уже не заходят проводами в эту зону. Как минимум расстояние здесь до розеток 50 сантиметров, то же самое соблюдены, так скажем, требования. Я думаю, что эта ниша после отделки будет выглядеть совершенно по-другому. Мы придем в гости в эту квартиру совсем скоро. Я думаю, через месяц-полтора установим здесь встроенный биокамин глухой 730S и посмотрим, как он здесь будет смотреться и работать.